Доброго дня. Вы смотрите телеканал «Социальная Краина», а также Черноморскую телерадиокомпанию. Будем далее говорить и Татьяной Скрыгиной. Это глава правления благодейного фонда «Благомай», адже благодейный фонд проводит много э, социальных акций. Э, каких именно? Вот сейчас и поговорим. Я так понимаю, у вас недавно открылась фабрика... Фабрика чудес. Фабрика чудес. Да. А до этого у вас было тоже что-то с чудесами связано? Вы проводили такую какую-то акцию? А, нет, фабрика чудес это наша ежегодная программа. Мы каждый Новый год проводим, начиная с середина октября. Так. Есть еще пасхаль... пасхальное чудо, но угу. это уже, когда будет ближе к, к празднику Пасхи. Хорошо. А... Кто работает на фабрике чудес? Кто делает чудеса? Чудеса делает команда фонда «Благомай», ее волонтеры и благотворители, конечно же. А какие места вы посещаете и где вот это вот чудо вот просто наяву происходит? А сама фабрика чудес обозначает то, что так как у нас под опекой 28 детских домов, не только в Киевской области, Черниговская, Житомирская, сейчас у нас присоединился детский дом 335 детей в городе Светогорск, это Донецкая область, где все дети сирот из Донецкой области были туда перевезены. Мы организовываем праздник действительно чудо для детей в этот период. Например, вот в, в рамках фабрики чудес с города Светогорска 40 детей мы привезли на эти выходные с нашими партнерами в музее одной компании нашего партнера привезли привозили также на выставку в Скайпарк вывозили сейчас других деток мы привозим в планетарий то есть все это в рамках фабрики чудес происходит, фабрика елочных игрушек Возле куда в дельфинарий ну mm -hmm. то есть мы максимально стараемся в этот период всех детей вывести не только вот в развлекательные мероприятия но также у нас есть стратегия да что мы дарим детям Подарки не конфеты, как все привыкли дарить и вспоминать, что есть вот День святого Николая Новый год. А это нужные действительно подарки, подушки и одеяло. То есть из 28 детских домов у нас еще не закрыто 4 детские дома, вот которые остались пока без подарков, но я. Верю в лучшее, верю в чудеса и уверена, что до 31 декабря мы все-таки еще 4 детские дома закроем. А как вы определяете, куда ребята вывозить? Из Светогорска вы вывезли в музей компании, которая производит там, ну, назовем так, известные газированные напитки. Да? Да. А других вы привезли в аквапарк, других в дельфинарий, еще там в планетарий. А это дети сами вот пишут какие-то пожелания, там, заказывают? Мы ну, не, не совсем так. Дети пишут, заказывают. Что они хотят получить, uh -huh. и э, если у нас получается, то мы действительно рассматриваем все эти письма, э, связываемся с разными компаниями, предлагаем компаниям поучаствовать и в индивидуальном порядке, то есть. Э, Такие акции тоже делаем. И, допустим, вот с вашим каналом, если мы захотим, мы вам предложим, ну, если вы захотите, да, поздравить и мы не деток. Откажемся. Да, и вы, конечно же, не откажетесь для каждого ребенка сделать какой-то подарок. То есть вы, допустим, купили куклу Машеньке, ваш директор купит там машинку для Ванечки и так далее. То есть вот Но сначала, таком... получается, детей нужно спросить, а что конечно, хотели бы Конечно, вы, Да, да да, на... да, да. А вот я вижу, что дети многое делают в последнее время, на мастер-классах и своими руками. Mm -hmm. Это вы заключаете какие-то вот партнерские взаимоотношения у вас с ресторанами? Не со всеми. То есть мы предлагаем опять же компаниям поучаствовать в таком режиме. Mm -hmm. И если компания соглашается, они, конечно же, проводят мастер-класс. Это у нас с нашего благотворительного концерта, который мы проводили недавно в парке Шевченко в ресторане, где шеф повар Пока проводился благотворительный концерт, выступали звезды, аукцион, ярмарка была. Э, дети клиентов, дети благотворителей э, лепили вареники, а потом uh -huh. их варили и раздавали всем гостям. А что детям нравится больше всего? Вот э, получается, вы э, больше опека у вас над детьми, которые сироты? Сироты, да, лишены родительской опеки. Uh -huh. yeah. У них что вот популярно? Они э, что хотят посмотреть, что для них интересно? Вы же смотрите вот. Реакцию. Вот сюда сводили, сюда, угу. сюда. Вот что больше нравится? Им все нравится, все. Вот если их вывозить из детского дома, им нравится все. Но естественно мы предлагаем, мы не смотрим, если другой благотворительный фонд отвез детей там на фабрику елочных игрушек, мы на следующий день не везем их туда. Мы, конечно же, договариваемся и придумаем иное развлечение, то есть в тот же дельфинарий или еще куда-то. Ну то есть это все согласовывается с директором детского дома, чтобы не было пересыщение в одном детском доме, а другой что-то недополучил. А как давно вы занимаетесь вот именно детскими домами? С 2010 года. А, четвертый год. Четвертый год. Да. Получается, детских домов в нашей стране становится все больше и больше? Или наоборот, и, а, их количество сокращается, и все-таки детей сирот меньше с каждым годом в нашей стране? Детей не меньше, детских домов меньше по той причине, что увеличивается количество детских домов семейного типа. А, ну, то есть это, сейчас идет такая программа, что э, хотят э, в будущем закрыть все детские дома, да, чтобы стали. Что, мы идем к той цели, чтобы дети жили в семьях. Но не знаю, насколько быстро это получится в нашей стране сделать. Но сейчас в детских домах семейного типа э, детей отправляют, детей усыновляют также за границу. И ну, самое главное, конечно, чтобы у детей была семья. Это самое главное. Но детских домов меньше. Ну, детей в детских домах меньше не становится, к сожалению. Вы говорите, что вы идете к тому, чтобы детских домов стало вообще меньше, меньше да. а было больше детских домов семейного типа. Да, да. А Вы когда помогаете тоже находить семьям детей, mm -hmm. детям, родителей, ну и так далее? Нет, мы не занимаемся усыновлением. У нас есть под опекой два де... Три уже детских дома семейного типа, вот, в которых живут не больше десяти детей. И мы этим семьям тоже помогаем. Но прежде чем взять такую семью под опеку, мы, естественно, едем, знакомимся, проверяем, чтобы, ну, не дай бог, там как бывают разные случаи, да, что детей там или эксплуатируют, или плохо к ним относятся. То есть мы не работаем с такими семьями. А, через ваш благотворительный фонд я могу помочь какому-то определенному детскому дому? Конечно. А, узнать, что нужно, да. а, перечислить там, допустим, средства М -м. или просто завести одеяло с подушкой, я знаю, что они приедут в детский да. дом. Да, э, вы можете позвонить нам, сказать, я хочу помочь одеялами и подушками. В, как, в какой детский дом я могу отвезти? Мы э, смотрим у себя, связываемся с директором, не, не завезли им уже кто-то другой, Говорим вам количество необходимое и дату согласовываем, когда вы можете туда приехать. Потому что сейчас, особенно в праздничный период, очень перенасыщенная программа у детских домов: либо они гостей принимают, и не хочется создавать столпотворение, да? угу. или они куда-то могут уехать на экскурсию, вы не застанете просто детей. Поэтому или вы можете пожертвовать, допустим, я не хочу покупать, сам ездить эти подушки с одеялами, я вам перечислю. Такую-то сумму, пожалуйста, можете купить, потом не отчитаться. У нас все открыто, мы сайт у нас прозрачный, бухгалтерия прозрачная, все отчеты и финансовые, и фотоотчеты есть у нас на сайте, поэтому никаких проблем с этим быть не может. А, а нет проблем mm -hmm. у вас с налоговой? Потому что говорят, что вот компания, которая ведет прозрачный бизнес, mm -hmm. а потом решила какие-то средства выделить на благотворительность, есть какие-то вопросы от налоговой? А докажите, а кому вы что-то перечислили? А вот... To... нет смотрите то есть когда мы работаем с компаниями с крупными да, у них своя бухгалтерия аудит у них свои юристы и они не будут работать с фондом не проверив его насквозь можно и так сказать потому что чтобы заключить партнерские какие-то отношения с компанией, ну как минимум месяца два надо потратить вот на всю проверку документов на всю прозрачность на отчетность и так далее вот потому что вот, вот сейчас мы сегодня как раз отвезли студентов академии прокуратуры в детский дом ворзель они тоже закупили подушки одеяла для деток для маленьких и ну то есть они уже второй год с нами участвуют я думаю что они тоже нас как-то там по своему проверяли но сотрудничают и слава богу Детям. Также а, налоговая, э тоже э браворская. В прошлом году нам очень помогала, они тоже скидывались и покупали и подарки деткам, и тогда полотенце на полотенце мы собирали. То есть они тоже активно участвовали. А, а есть какие-то вот проблемы в детских домах, да, вот что если полотенце вы собирали, то в прошлом году не было полотенца, да. Обеспечили полотенцем. Да. Сейчас нет подушек, я делал. Да. Как они тогда без подушек я делал? Там, там... Нет, они были, но они были уже, знаете, там угу. ну, то есть без, без пуха или одеяло как тонкостью простынки, ну вот, то есть они уже, ну нужны нужны обновления. Вы говорите, что у детского дома в период праздников новогодних там э, все очень плотные графики. Да. Вот это праздничная суета. А потом э, после 10 января угу. это Вакуум настает для детского дома. Никто не ездит, ничего не привозит. Вы считаете, ну как бы вот это вот хорошо, что вот такая вот, вот праздничная суета, угу. они вот не понимают, что происходит, потом трах, бах, и на полгода о них опять забыли. Они опять сидят там. Ну, на полгода о них не забыли, потому что у них есть мы. И э, наши волонтеры, мы осуществляем поездки в детские дома каждую неделю. То есть у нас 3-4 поездки в де каждую неделю идут в разные детские дома. Вы захотели поехать, допустим, на этих выходных, звоните и говорите, Татьян, я вот хочу ехать со всей командой телеканала. Куда мы можем поехать? Мы хотим провести мастер-класс там по режиссуре или э, по ораторскому искусству, ну, телевизиончики. вот. Э, Куда мы можем поехать? Мы определяем, в какой детский дом, где будут дети, вы едете туда. И таких компаний, поверьте, очень много, все хотят, и мы не даем расслабиться детям, мы их всегда чему-то обучаем, и всегда стараемся привозить для них профессионалов, которые мастер-классы получают не только вот в Киеве, да, когда они в Киев приезжают, но и у себя на кухне, у себя в актовом зале, на улице. Расскажите, может быть, о последних, вот каких э, профессионалов вы привозили в детский дом, которые вот чему-то, э, ну, не научили, может быть, э, детей, а показали просто свое мастерство там на месте в детском доме? У нас есть замечательный мастер, который постоянно ездит, делает открытки с детками. То есть открытки шикарные, такие в магазинах продаются от 50 гривен, но mm -hmm. она э, закупает свой материал, ездит, обучает их, ей очень нравится также есть у нас гончарство, лепка э, была потом декупаж, это тоже постоянно у нас есть такие мастера проводится также детская йога в двух детских домах уже более, уже два года проводится детская йога, где дети, э, детям действительно очень нравится и директора благодарят нас за то, что они видят результат, что это помогает детям в жизни. Вы общаетесь с директорами детских домов? Да. Они как-то вот говорят, государство помогает, государство перечисляет, государство там заботиться mm -hmm. а какая взаимосвязь э, детского дома и государства знаете мы с ними стараемся не говорить на эту тему потому что наверное это бесполезно мы делаем просто то что мы делаем мы хотим видеть делать, э, видеть детей счастливыми мы хотим изменить наше будущее да а дети это наше будущее э, мы хотим сделать детей, подготовить детей сейчас во взрослую жизнь чтобы э, но они были другими. Не такое, как сейчас у нас государство, не, такое, не такие, как у нас взрослые люди. Вообще. Немножко придерусь просто к вашим словам. Тогда, если вы хотите подготовить детей к современной жизни, то я тогда думаю, что им нужно не гончарство и не мастер-класс по изготовлению открыток, а там компьютер какой-нибудь. Это у них есть мастер-класс по какой-то информатике. Привозить, ну, может быть, не йога, преподавателя английского языка. И вообще, я думаю, что там с украинским языком даже большие проблемы есть. Смотрите, если привозить преподавателя английского языка у нас есть волонтеры, которые звонят, хотят провести, но тут нет систематичности. То есть если волонтер это делает бесплатно, он может одну неделю один раз приехать, вторую он там может э, не захотеть ехать, на третью опять вспомнит. То есть э, тут э, Опять же, это лучше, когда государственная программа, или у нас есть благотворитель, который хочет проводить такую программу, он ее финансирует. Мы платим зарплату учителю, который приезжает и проводит. Один раз в неделю, если будет приезжать волонтер, это не... дети не выучат английский. То есть тут хотя бы два раза в неделю должен приезжать учитель английского языка. Если вы такого знаете, поделитесь контактом. Ну, нужно просто подумать, вот, вот да. так сейчас, наверное, нет. А вы приезжаете в детские дома, где дети есть с какими-то проблемами и здоровьем. да? То есть это не просто вот ну, дети здоровые, энергичные, вот только так получилось, что они без родителей. А, нет, как правило, вот у нас детские дома, дома малютки, три дома. Там есть здоровые дети, есть дети с синдромом, Дауна, у нас ДЦП. Мы там, естественно, мастер-классы не проводим, но мы привозим им либо спектакли, опять же, на праздники, либо проводим какие-то с ними игры, но уже на улице, когда весна, лето, то есть в теплый период. Угу. Есть школы-интернат в Ладыжине и в Пугач... Пугачевске школы-интернат. Мы тоже там не проводим с ними мастер-классы. Дет... Детки там нездоровы, да, но мы помогаем им потребностями потому что всегда нужны прокладки, всегда нужны пластыри, всегда нужны какие-то потребности, да? заменить даже те же кровати, которые там уже стоят по 30 лет и требуют изменений. То есть хотя бы улучшить быт, мы над этим работаем в тех детских домах. Я правильно понимаю, что можно зайти на ваш сайт и посмотреть, куда вы едете в ближайшее время, что вы будете там делать да. и какие там есть потребности. Просто. Да, да, да. И присоединиться... Угу. в даже своей машиной, да, Конечно. и поехать вот таким караваном где-то там даже была фотография. Вы приезжали на, на некоторых, угу. на нескольких машинах. Я думаю, что редактора найдет. Угу. Что это был такой вот за автопробег, наверное, даже? А, несколько машин. Ну, вы знаете, тут даже сложно сказать, что это автопробег. Бывает собирается одна машина поехать в детский дом, но утром приезжаешь и видишь там 4-5 машин и все захотели резко за ночь вот поехать присоединиться. Кто-то накупил продуктов, кто это э, там развивающих игрушек мы делаем акцент именно на развивающие мягкие нельзя в детские дома вот. Поэтому... Вот примерно да об этом я говорил, только там была по-моему еще одна фотография это я у вас на страничке в Facebook да, где вот можешь... именно видно количество машин то есть ну там как минимум 15, наверное вот угу. при -при -при приехала туда сколько еще продлится вот эта фабрика чудес э, и сколько до 15 января то есть э, пока мы не закроем все детские дома но в январе на Рождество мы все равно продолжаем вывозить детей. На елку. Уже вот вчера мы договорились с дворцом Украины: что они готовы принять от нас детей. Только еще дату утверждаем. Вот, то есть елку тоже увидят. Продолжаем планетарий, дельфинарий, скайпарки. В общем, куда, куда возможно будет, туда будем вывозить и проводить. Mm -hmm. Карпаты, горнолыжный какой-нибудь курорт или что-нибудь еще, чтобы дети увидели хоть настоящую зиму. Потому что я такой. До Нового года ничего Есть, не получится. Нет бюджета такого, чтобы мы могли вывези, вывезти всех детей туда. Я бы с удовольствием отвезла их. И в Карпаты, и в санатории, в Трусковец. Но, к сожалению, нет тех финансов, которые могли бы позволить это сделать. А что вы делаете вот в теплое время года? Получается, mm -hmm. нет елок, нет там Дедов Морозов, нет снега, ну как-то вот чем... Uh -huh. uh, есть uh, спортивные игры, есть uh, еще День Святого Николая будет, uh, ой... День Святого Валентина так. будет 8 марта. Мы поздравляем у девочек ежегодно. Будет пасхальное чудо. Где мастера опять же ездят именно в пасхальное чудо и проводят для детей мастер-классы, рассказываем, чем отличаются пысынки от крашенок, там притчи. Мастерство именно вот как правильно их надо разрисовывать, что там значит. И будет 1 июня летом. Мы организовываем, стараемся некоторых детей вывести. В лагерь, это те, которые больше всего требуют помощи. В этом году, в августе, мы отправляли переселенцев в лагерь под Киевом. Но будем продолжать вот что-то придумать. Иногда сами благотворители нам приходят и подсказывают, а почему у вас этого нет? Давайте сделаем. Конечно, давайте. То есть мы готовы и открыты к новым идеям, к новым проектам. Дякую, що завітали до нас. Тетяна Скригіна, голова правління благодійного фонду Благомайк, була у нас сьогодні у, у в ефірі. Дякую. Дякую. До телеглядачів на телеканалі Соціальна країна, а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії. Ми ще повернемось.